Всем доброго времени суток. На улице еще темно. Сегодня 31 марта. Ну и еду в рыбалочку на поплавок. Еду за карасем, так как вчера была разведка. И вот, что вчера было. Народ все съезжается. Такой небольшой водоемчик. Туман, и сегодня мороз был. Пока не выгонят. Здесь первая поклевка. Ведет аккуратно. Красота. И не притопил. Красота. Вот на рыбу. Красноперка. Метра, видимо. Красавка. Первый.
Ух ты, молодцы, давай, давай, давай. Давай. Опа. И оторвал поводок. Водочку оторвал. Сейчас попробую. Закидывай. Вот, откручивай. Вон на той стороне на стоит, видишь? Просто на ту сторону видишь. А куда ты хочешь? Ну, Саня, он не везде берет. Я ездил до Старицы, еще на Старице лет стоял, до Старицы проедет. Понял, а там что-то будет становиться. Ведет просто аккуратно. Красота.
и сегодня, как обычно, еду закреплять результат. Наступает 1 апреля, там весенний запрет у нас в Рязанской области. Тем более, как вы поняли, щука на нересте, по крайней мере, в том месте, куда я еду. Сейчас в разных местах все будет по-разному, потому что некоторые водоемы только, так сказать, лед там растаял. Где-то дня 4-5 назад последний вот этот рыхлый разошелся. Ну и вода очень быстро прогревается. С апреля тем более заморозков не будет. Хотя вчера ехал, как вы поняли, туман. Был заморозок, небольшой минус. Хотя сейчас опять еду, опять есть небольшой минус здесь в низинках. Небольшой ледышок стоит на луже. Ну и осталось нам доехать. И там посмотрим, что сегодня день покажет. Что сегодня будет по клеву. Это мы все узнаем и увидим. Друзья, уже рассвет. Мы приехали. Сейчас народу будет очень-очень много. Солнышко уже встает. Как видите, опять хороший мороз здесь. Не знаю, наверное, -2. Все в инии покрыто. Ну, гораздо немножко теплее. И сегодня опять придется ловиться с ямы. С самой глубины все перспективные точки заняты. Вчера здесь ранее проходил спиннингом. Обнаружил эти небольшие такие свал. И на свалах он клюет карась. Прям конкретно на свале лучше всего поклевки. Саму яму так себе тоже поклевывает. Ну, посмотрим, будет интересно. Бьют. Это правильно. Прям классическая.
Идет, даже не притапливает. Вот оно. Она вот и заканчивается. Смотри, труба. Здесь пересыпано, она стоит. Здесь Очень нас раньше пересчитала. рынок, соединяется это светом, он здесь засыпан, он засыпан. Коридор, приехал на темную, а тут мороз утром был, минус 7 нахуй здесь, ебануться. Видите я? Я вас это не на этом выдаю. Я вас в другом месте. Да ладно, как вы 1,5, ты чё? Вот кто его кусанул, вот это хорошая штука была. Вот, укус. Вот это да, охуеть. Укус. А может, строгой ебанул? Не, порез. Четкий. Видать, она его долго держала, с двух сторон. Два бока. Щука держала. Да? Это она вот так придавила здорово. С двух сторон. Да ладно. 7-ка, 8-ка спокойно. 7-ка, 8-ка спокойно бы взяла его.
Санек, не уплывает, Сань? Да стоят они ее давят. Он прям повесил. Дед ветер. А что ты не на дне, что ли? Я чуть-чуть приподнял. Что так лучше? По-всякому. Да тебе там лучше на стояк, чтобы не тащило. Сразу извиняюсь за такой формат видео. Сами понимаете, рыбаков много, народу очень много было. Ну и в принципе про снасти на канале уже есть. Болонское удилище. Простое. Обычно я использую 5-метровки. Как-то на них вот закрепился лет 15 назад, так и стал на них ловить. 6-7. Вот для меня стало любимой 5 метров. Сегодня, оказывается, погода была с утра здесь -7. Постепенно как-то ехал, не так холодно было, как сюда вот приехал. Вчера, возможно, даже потеплее было. А клев практически такой же. Не получилось у меня сесть на то место, куда я хотел, чтобы получше. Там, честно сказать, там съемка была. Здесь неудобно было все расставлять. Ну а по клеву, клев такой средний, умеренный, разбросанный. Выходов таких прям не было, чтобы вот за час туф-туф-туф наловить. Ну и весь карась, как вы сами понимаете, он примерно вес его, ну точнее, который у меня попадался, он где-то от 500 грамм. 500, 550, 700. Вот сегодня одного еще надо завесить, который более-менее хороший попался. Кстати, был укушен щукой. Ну, здесь как бы несколько мест, где можно порыбачить. Где он есть, стоит, выходит, клюет не везде. Сегодня меня, к примеру, только побеспокоило 2 раза. Точнее, 3 раза. Нет, 4. Один раз плотва, 2 красноперки и окунь. А в остальном все вот карасик. Ну и как говорится, рыбалка получилась, рыбалка удалась. То, что хотел, поймал. Карасики вкусные. В некоторых местах нету послевкусия тины, как, к примеру, здесь. Вкусная рыба. Ну и на этом все. Всем мира и здоровья вашему дому. Всем пока. С кем-нибудь увидимся на рыбалке.